В этой шубе с крест-накрест пуховым платком ты стоишь, как скульптура, одним куском с деревянной лопаткой. Ты кто? Ты кто? Как зовут тебя? Двигайся и не спи. Как зовут меня? Двигайся и не сплю. А я, девочка, с именем, потерпи. А вот стою, терплю. Я сижу за партой, писать учусь, под рукой в корсую линейку листочек. Я уже не знаю, чего хочу. Я молчу, потерпеть осталось чуть-чуть. Я устала очень. У меня на рукавнике черные две тугие косички, пробор без щелки. Первый раз первый класс, третий, пятый, зима и тяжелый портфель. Снег в лицо, шарф колюч, на веревке на шее болтается ключ. Но наступит когда-нибудь все-таки май. Я терплю. Маме трудно с нами, мы это знаем. Лето, лагерь, линейка под красным знаменем. Умывальники, грязные ноги. Кто первый? В новых шах с горном гипсовые пионеры. Ссадины врач мажет адским йодом. Комары не дают уснуть до рассвета. Дотерпеть до конца этой муки всего дам ровно поллета. Шпаргалки, учебники, скорые экзамены. Все на нервах, совсем ничего веселого. Он 3 дня не звонит, в жизни все неправильно. Поскорее бы, что ли, закончить школу. Белый воздух шары и звонок последний. Выпускной, наконец, впереди свобода. Институт диплома и распределение. Мама, мама, здесь нужно терпеть 3 года. Как зовут тебя, маленькая? Не спи. Я не сплю. Я, девочка, потерпи. Врач в палату заходит, начинает допрашивать. Я сижу перед ним, мне реально страшно. Я огромнее, чем шар, я ношу в себе глобус. Я терплю уже 9 месяцев, чтобы... Мама, что это? Землетрясение? Что это? Все? Штрихи и круги. Очень хочется пить. Тише, рядом в палате все спят. Скоро, скоро. Не кричи, потерпи. Сопли, вопли, детсад, одного на себе, другого на санках, дорога в снегу. На работе не платят, велят потерпеть. Я привыкла уже, мне не в кайф, но могу. Боже мой, снова в школу, опять по кругу. Ты прекрасна, жизнь, возмущаться глупо. Потерпи, наступит и передышка, но ты выдержишь. Коридор, больница, вы в третий? Я тоже. Доктор, я терплю только сколько можно. Рецепты, выписки, направления, больница, очередь. Кто последний, полет здесь и там. Принимаю это, потерпите, больной, без больницы нет. А сколько вам лет? А вы что хотели? Мы хотели, доктор, покоя в теле. Мы терпели долго, да вот устали. Ну и так далее. Идет темным вечером, мозг забит. Хорошая девочка, потерпи. В голове у девочки то и то. В кошельке у нее всем понятно, что хочешь жить 100 лет. Да зачем мне 100? И сомнения в душе. А я сколько уже? Вот и снова зима. Отдохнешь, а пока потерпи.